Проснулась среди ночи вьюга злая, бессонницей томилась и металась, охапки снега яростно швыряя, свирепо воя над землей умчалась. То тосковала, то смеялась дико, то затихала, то опять ревела. И ведьмой многорукой, многоликой то вверх неслась, то вниз к земле летела. Как будто бы со всей округи черти бесовские обряды совершают. И в этой бесконечной круговерти, казалось, нет и ни конца, ни края. Разгуляла зима, заметает метель, за окном кутерьма, ветер, снег, карусель. Вот сугроб намело у открытых ворот, снег стучится в стекло, словно кто-то идет. Только нет никого, лишь унылая грусть, да в камине огонь и желание всплакнуть. Пролетели как миг много лет, много зим. Тот, кто цели достиг, счастлив был и любим. У иных стороной это счастье прошло, и виски сединой уж давно замело. В эту ночь за окном завывает метель. Мне зима перед сном постелила постель. А это стихи написала Мария Синичка. Такая у нас южная метель была в ночь на 4 февраля. Полночь.